Скрипы на Audi Q5 8R при торможении. При торможении на неровностях. Только на неровностях. О, сейчас хорошо было слышно. Либо еще как вариант бывает скрипит, когда выворот руля тоже едешь по неровностям. О, отлично. Проблема появилась спустя несколько месяцев после замены всех сайлентблоков передней подвески. И большие сайлентблоки я поставил в Фэби, как на фото в красной упаковке. То есть, по ощущениям, машина скрипела как телега. И скрипы появлялись в нескольких случаях. При торможении на любых неровностях, только на неровностях, так как на ровной дороге, когда тормозишь, не было скрипов. Либо когда просто едешь по неровностям без нажатия на тормоз, тоже скрипов не было. И также, если едешь по неровностям на полном вывороте руля, то есть вправо или влево руль вывернут, и едешь по небольшим неровностям, также машина поскрипывала. Вперед-назад не имеет значения. Сложность была в том, что эти скрипы нельзя было продиагностировать в сервисе, так как если машина просто стояла или висела на подъемнике, и как там ничего не проверяли, и как ее не шатали, никаких скрипов не было. Поэтому было сложно диагностировать эти скрипы. Получилось только продиагностировать, подняв машину на подъемник на сходе-развале, и на вывороте полном руля машину очень сильно расшатали, и получилось услышать скрипы, что они идут из этих сайлентблоков. Пришлось еще раз заменить сайлентблоки в Фэби на Limferder, и уже после этой замены все скрипы прошли, и спустя даже полгода ничего не появилось.